Добрый день. Сегодня у нас в гостях журнал ⁇ За рулем ⁇ номер 12 за 85 год. Так. Это порт? Скульптор Голубкина, называется корабль. Для вас, автомобилисты. А вот смотрите, авто на рельсы поставили. А вчера кто мне написал, что чтобы под, а, сделать подписку на журнал за рулем. Но в те года надо было какое-то отношение еще к ТП иметь. Ну, как вариант, такой вариант, а, почему, типа, зачем он тебе нужен этот за рулем? По нему типа кого Обоснование. Ну, там в военных городках да, мне тоже писали, что там можно было без проблем. Думаю, в закрытых городах тоже без проблем. Ну, а так вот, если там в каком-то обычном городе, наверное, была проблема. А зачем мне такой журнал? А ты что, там автомобилист? У а тебя что, машина есть? серийный, спортивный. Смотрите, пятерка прям какая-то модная. Зеленая волна. Все отъебится, смотрите, какой маленький старый. Роверы. Еще помните, была такая вот ровер. Автомобили легковые. Я помню, что в конце 90-х был такой ровер 75, такой на Ягуар похожий. Внутри, как я понимаю, конечно, полная там была ерунда, но внешне как-то мне даже нравился. Такой Ягуар на минималках. такие как в фильмах каких-то таких я помню что-то подобное какие-то типа была какая-то комедия такой вот подобный автомобиль там был советский какой-то забыл ну не операция и наверное что-то такое то свежее. ну только наверное там они вот в экспериментальной экспериментальной автомобиле встречались навряд ли их там кто-то выпускал А, не, не было что-то, там небольшая промышленная партия этих автобусов, несколько из них работало в Москве в качестве маршрутных такси, ну понятно, сколько там они работали и кто их там по сути видел. Ну так интересно, для каких-то делегаций какие-то встречаются аэропорта, то есть, нет. я бы сказал, красивые очень даже, так. понятно, что там оно, за основу какие-то американские дизайны взяты этих лет, но, но тем не менее, а, журнал 1 рубль стоит, не дешево так. Вот такой журнал за Рулем. Подписывайтесь, впереди будет еще много интересных журналов.